Sarvamanamapi Sachiputram Atasvarupam Rupam Tasagachamuri Purim Maturim Kostva flowers thousands and thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadir Parmarata Tama Guru Pada Padma, Nitatilila Pradishta Om Vishnu Pada, Ashtotarasta Sri Rupanuga Acharyavarya, Srila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свой шаштан дандават пушпанджали, свое сердце подобно лепесткам цветов тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитья Лила Правишты Ом Вишну Пада, Штотарашата Шри, Рупануга Чаривари, Шрилы Бхакти Веданты Нараяны Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev and to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Я предлагаю свои поклоны своему Парам Гурудеву Шриле Прабхупаде и всем представителям Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all these Vaishnavas and Vaishnavas. Pudittanam Bhavani Bhyo Vaishnavi Bhyo Namo Namo. Gurudev Ki. Is
Шри Гуру Мата ки. So we are continuing to discuss the purport of Prabhupada Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur. Мы продолжаем слушать комментарии Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура Прабхупада. On Sri Chaitanya Bhagavat. На Шри Чайтанья Бхагават. Адилила, chapter 1, verse 29. Адилила, первая глава, 29 стих. Wherein Vrindavan Das Thakur has said that Balaram's Rasalila with the gopis of Vrindavan is praised by all the saints. But the association of worldly persons with the opposite sex has been criticized because they are completely different. One is a transcendental divine spiritual lila, and the other is the attraction caused by moha, the bewilderment of maya. То есть мы слышим комментарии Прабхупады Бхактисиддханты Сарасвати Такура на стих из читания Бхагават Вриндаван Дас Такура, в котором он сказал, что мудрецы прославляют Расалилу Баладева Прабху, но при этом они порицают общение между мужчинами и женщинами в этом мире. So now, eight cantos. То есть не дозволено общение. We have been completed. We came to the ninth canto. Мы слушали примеры, иллюстрации из Шримад Бхагаватам и дошли до девятой песни Шримад Бхагаватам. Shukadev Goswami is describing the pastimes of Sita and Ram. И Шукадев Госвами в девятой песне Шримад Бхагаватам описывает лилы Господа Рамачандры и Ситы Деви. So there Shukadev Goswami part said, the attraction between man and woman, or male and female, always exists everywhere in the universe. И Шукадев Госвами говорит, что притяжение между мужчинами и женщинами существует повсюду в этой вселенной, между полами. And it makes everyone become fearful. И вот это влечение между противоположными полами вселяет страх во всех. Bayam dvitya abhinivesha syat. Создает, порождает боязливость в людях. As soon as the consciousness enters into the plane of duality, then one becomes gripped with fear. What will happen to me in the future? Потому что как только сознание погружается в этот план дуальности, тут же появляется страх о будущем. Что со мной произойдет? Fear means anxiety about the future. Что такое страх? Это беспокойство о будущем. Due to identification with the temporary material body, which is destructible. Вызванное состояние вот этой погруженности в дуальность и из-за того, что человек отождествляет себя с этой бренной плотью. How can a person who has realized Atma Tattva feel fear when the Atma has no death, it is eternal? Как кто-то, познавший... Indestructible, cannot be burned by fire or cut by a weapon. То есть душа, она вечно неразрушима, поэтому тот, кто познал себя, свое истинное «я», никогда не будет страшиться ничего, понимая, что душу невозможно ничем ни сжечь, ни разрубить, никак умертвить ее. Брахма Бхута Прасанатма Насочати Наканшати. One who has realized the Atma is joyful, and they never hanker for anything or lament about anything. Поэтому познавший Атму никогда не будет сокрушаться ни о чем, потому что он всегда счастлив. But due to attraction in this world, fear arises. Но вот это влечение мужчин к женщинам, женщин к мужчинам создает это состояние страха. Shukadev Goswami said, such feelings are present even among the great controllers and demigods like Brahma and Shiva. И Шукадев Госвами говорит, вот эти состояния даже присущи великим Брахме и Шиве. What to speak of ordinary persons who are touched in this earthly world. Если это ведомо таким великим личностям, что уже говорить об обычных смертных, живущих в этом мире? So then, in chapter 14, Shukadev Goswami describes the history of Urvasi and Pururava. И в 14 главе 9 песни Шукадева рассказывает историю о Урваши и Пурураве. Do you know Urvasi? Вы знаете, кто такая Урваши? She is the topmost, the beautiful
Heavenly damsel, Apsara. Лучшая среди райских красавиц, Апсара. Actually, once the incarnation of the Supreme Lord, Narayan Rishi, he was doing austerities in Bhadrikashram. Однажды воплощение Верховного Господа Нараян Риши совершал аскезы в Бадрика Ашраме. And Indra, he was thinking, oh, who is this Rishi doing austerities? He may take over my kingdom by the power of his austerities. Обычно Индра стал переживать, думал, что это за святой, может он силой своих аскез скоро опередит меня и захватит мой трон в Сваргии. So I should disturb his mind and make him fall down. Ему не хотелось такой конкуренции, никаких сильных личностей, поэтому он решил, как устроить, чтобы Нараян Риши пал со своего пути. Then my position as the king of Swarga will be safe. Индра думал, надо же защитить свое положение, свой трон Сварги и повергнуть этого какой-то грех. Вот такова природа. Стоит дивиться природе иллюзии. Indra can only be Indra for one manvantara. 71 divya yugas. Индра может быть Индрой всего лишь одну манвантару, 71 divya yugu. He is ready to spoil the life of a rishi for this. Но он готов пожертвовать благополучием и святостью риши ради вот своих корыстных всяких побуждений. Why is Indra feeling fear? Почему Индре так страшно? О чем он переживает? Because he's attached to Sati. Потому что он привязан к Сати, своей жене. And to other apsaras in heaven. He doesn't want to lose their association. И к другим этим райским девушкам, с которыми он не хочет расставаться. So there's fear even in Swargal. Поэтому страх присутствует даже на Сварге. So then Indra, he told Cupid, Kamdev, you should go with a group of my apsaras and disturb that rishi. И Индра повелел Купидону: бери вот девочек моих и иди введи блуд этого риши. So then Cupid came with his flower arrows. Купидон подкрался со своими цветочными стрелами к Нараян Риши. And with so many apsaras. В окружении прекрасных райских девушек. And all the udipana, the stimulation of the romantic mood manifested in the forest. Beautiful flowers and bees were humming. Тут же появилась такая романтическая атмосфера. Там зажужжали шмели, повеял приятный ветерок, разнося повсюду аромат благоухающих. All the apsaras were dancing in a very flirtatious way. Девушки. And Cupid was aiming his arrows. Апсары кокетливо затанцевали, и Купидон прицелился в сердце Нараян Риши. But Нараян Риши was completely unaffected. Но это не оказало никакого влияния на Нараян Риши. He just laughed. Он просто рассмеялся. And when Kamdev and the apsaras, they realized that they'd made a great offense. They began to tremble. И когда Купидон, Камадев и Апсары поняли, что они совершили великую оплошность, они дрожали. And Нараян Риши, he was not proud that he had defeated Cupid. Нараян Риши не гордился тем, что он победил Купидона. And he was not angry also. Он не был разгневан. Rather, he said, "But don't be afraid. Come, take a seat. You are my guest." Он сказал, не пугайся, иди сюда. If you have an uninvited guest, you have to treat them with hospitality. Он сказал, иди сюда, дорогой, будь моим гостем. Даже если приходит незваный гость, его надо должным образом радушно принять всегда. And then Нараян Риши, from his mystic power, he manifested so many beautiful apsaras, more beautiful than the ones who had come from heaven. И своей мистической силой Нараян Риши явил множество прекрасных апсар, которые по красоте и талантам превосходили всех этих девушек со Сварги. And then they could understand, oh, we cannot bewilder him. И апсары со Сварги поняли, что нам... Because he can manifest much more beauty than we can. Нам не под силу соблазнить его никак или заинтересовать, потому что он сам являет величие и красоту, которая превосходит нашу красоту. So Нараян Риши said, you can select one of these apsaras to go back with you to Swargaloka. And I'm giving this as a donation to Indra. Нараян Риши сказал, выберите любую Indra likes these things. Из вот этих девушек и заберите ее в подарок Индре, потому что Индре нравятся такие штуки, поэтому выбирайте себе красавицу. So they looked
And selected the most beautiful one, it was Urvasi. И Апсары присмотрелись к девушкам, которых видел Нараян Риши, и выбрали среди них Урваши. And then they went to heaven, they took Забрали Урваши с собой туда, на сваргу. So, now, this is some of the backstory. То есть это предисловие этой истории. So you can imagine how beautiful she is, more beautiful than any of the other heavenly damsels. То есть это предыстория о том, кто такая Урваши, чтобы вы понимали, с кем вы имеете дело, что она превосходит во всем всех остальных райских красавиц. So, once, однажды, Narada Rishi came to Swargaloka. Narada Rishi прибыл на сварку. And in the assembly of Indra, he began to glorify the king Pururava. И в присутствии во дворе Индра он стал во дворце прославлять царя Пуруру. And when Urvasi heard how strong, how handsome, how courageous this human king was, she became attracted to him. И когда Урваши слушала, она стояла там во дворце и слушала то повествование Нарады о смелости, мужественности, красоте этого царя, этого обычного смертного, она стала влюбляться в него. So Urvasi had been cursed by the devatas Mitra and Varuna to go down to earth. И Урваши была проклята деватами Витрой Варуной, чтобы она оказалась, чтобы она упала на землю. And because Urvasi had heard from Narad how qualified Pururava was, then she came down to earth and she was searching. И узнав вот от Нарады о славе этого царя Пуруравы, она отправилась на землю и стала там разыскивать его. And when she saw him, she was very much attracted with strong desire. И когда она наконец-то встретила царя, не было предела ее страстному желанию. But she controlled her desires, so this will not be good, and acted as if she was shy. Но она подумала, что непорядочно так себя вести, надо сдержать, скрыть свои чувства. You know. И притворилась, что она очень порядочная, mm-hmm. и скромная, и смущается. And coming in a very shy way in front of Pururava. Так стала подкрадываться к нему. When King Pururava saw her, his eyes were in ecstasy. И когда царь увидел, что там глаза не лопнули от восторга у него. His hairs were standing on end. Волосы дыбом стали, пар пошел вообще. So, Sundari! So then, that heroic king approached her. И этот герой, мужественный царь, приблизился к Урваше. Said, oh, Sundari, beautiful woman, please sit here with me. Красавица, присядь рядом со мной, пожалуйста. Welcome, what can I do for you? Я приветствую тебя, как я могу тебе послужить? You can stay here with me. Если хочешь, то можешь остаться тут со мной. For your whole life. Хоть на всю жизнь оставайся со мной. Mm-hmm. So when he spoke to her in this way, then very politely, Urvasi said, "O most handsome man." И на вот это приглашение царя Урваши очень вежливо ответила: "О, красавец царь." There is no woman in this world whose mind would not be attracted to you. Нет в этом мире женщины, которая могла бы устоять перед тобой. Mm-hmm. No one, no woman can refuse to take shelter of your strong chest. Ни одна женщина не сможет отказаться принять прибежище на твоей могучей груди. So I accept your proposal. Поэтому я склонна принять твое предложение. But there are two conditions. Но при этом я хочу поставить два условия. Mm-hmm. The prenuptials. So she's making two conditions because when the effect of the curse wears off, then she wants to go back to Swargaloka. Она ставит свои условия. So she's making two conditions. She has an exit strategy. То есть у нее выход, стратегия выхода из этих отношений уже готовая, потому что она знает, когда подойдет срок этому проклятию, ей уже захочется покинуть землю, вернуться в Сваргу. Поэтому она уже готовится к выходу, ставит свои два условия царю. So I'll accept you as my husband, but there are two conditions. Я согласна выйти замуж за тебя, но при двух условиях. First of all, во-первых, she had two pets. У нее два питомца были с собой. Not cats. Не коты. They were lambs. У нее ягнята. From heaven. Израильские ягнята. So she said, you have to give protection to my two lambs. Первое, что я хочу от тебя, чтобы ты защищал моих ягнят всегда. Who were falling down from heaven along with me. Они вместе с рая сюда скатились на землю со мной. Мы тут вместе с ягнятами.
I will only eat delicious food that's cooked in ghee. Кушать я буду только пищу, приготовленную в хорошем ги. And my second condition is this. А второе условие мое. That I should not see you naked at any time. Except for that time when we come together to unite. То есть я должно быть так, чтобы я тебя нагим никогда не видела, кроме наших моментов наших интимных встреч. Do you agree? Ты согласен, Зай? Пурурова thought, oh, these are very easy conditions. Подумал, простые такие легкие условия. He said, oh, you are so beautiful, and your gestures and the way that you move and the way you express yourself are so charming. Он сказал, я просто в плену твоей красоты и того, как грациозно ты движешься, как ты выражаешься красиво. Since you yourself have come from heaven down to earth, who could possibly disagree with you? Кто может отказать такой богине, которая спустилась сюда с рая? So then, Pururava and Urvasi began to enjoy together. И они, ну, поженились и стали наслаждаться совместной жизнью. Not in one place, but they would go to many different romantic places, like the Nandakanan Gardens. Чтобы не приелась рутина, они постоянно перемещались там из одного красивого сада в другое какое-то экзотическое местечко. Nandakanan, you know? Nandakanan уходили туда. And Chaitrarata. И в Чайтрарату посещали. And Pururva was very, very inspired because the body of Urvasi was fragrant like lotus flowers. Pururva всегда был в восторге, потому что тело Урваши благоухало как лотос. So in the meantime, в это время Indra was in heaven. Индра сидел в раю у себя. He was thinking, without Urvasi here, my assembly is not so beautiful. И думал, скучно без Урваши, как-то тут реально ее не хватает. So he requested some Gandharvas, please, make a plan to bring her back to me. Он говорит, так, я хочу вернуть Урваши обратно, поэтому он поручил Гандарвам, разузнайте, как это устроить, чтобы Урваши вернулась в мой двор. So sent by Indra, the Gandharvas came down to earth, Gandharva soldiers. Эти солдаты Гандарвы, посланные Индрой, спустились на землю. And at midnight, и в полночь, they came and they stole the two lambs. Они похитили этих двух ягнят Урваши. So these lambs, they used to treat Urvasi like their mother. So when the Gandharvas stole them, they were calling out. Ягнята относились к Урваши как к матери. И когда их схватили эти Гандарвы, они тут же там стали вякать так, мам, мама. So when in the middle of the night Urvasi heard her beloved little lambs calling out, said, "Oh, now I will die without my lambs." И Урваши всполошилась в полночь, когда она услышала эти взволнованные там писки своих ягнят. Она стала нервничать и думать, все, конец мне, смерть, я не выживу без своих ягнят. Oh, and in a second, she turned on her husband. И она как за секунду она преобразилась и ополчилась против мужа. You are unworthy, you are unqualified. Как Мегера, негодяй, ты недостойный. You are a coward. Неудачник, трус. You are a eunuch. Вообще евнух какой-то. You think that you are a great hero. Что ты возомнил себя великим героем? But you are here trembling in fear like a woman. Что ты тут лежишь, трясешься от страха, как женщина какая-то? You are, at night you are lying here like a woman, while they're stealing my lambs. Only in the day you pretend to be a man. Гадство какое, лежишь тут в страхе, они крадут моих ягнят, только днем ты мужчиной притворяешься, сейчас тут развалился. So immediately when a problem came, then Urvashi, she turned on him and the sharp tongue came out. Только вот как острый язычок быстро выпал снаружи, как только при появлении первейшей же проблемы в жизни совместной, тут же она увидела врага. Вот это природа Майи, фокус такой. So then Pururava, no one ever spoke to him in this way. Pururava вообще ошалел. Он дар речи потерял, потому что никто в жизни не сумел с ним так разговаривать никогда вообще до этого. So then, just like the elephant driver takes the goad, the ankush, and in the soft part behind the ear of the elephant, he sticks it in and makes the elephant become mad. So the words of Urvashi became like the ankush that made
The Purva become mad. Как возничий, который сидит на слоне, как он управляет слоном, он тыкает острым стрекалом мягкую там точку за ухом, которая очень болезненна для слона. И вот эти слова Пурваши стали как стрекалом, который прям там мозоль этого Пурурову. Did not even get dressed. He just jumped out of bed and grabbed his sword and went to run after the Gandharvas. Так был возмущен вот этими обвинениями несправедливыми в свой адрес. Он просто не задумываясь, не одеваясь, вскочил с ложа, схватил свой меч и бросился бежать за этими гандарвами, чтобы отобрать у них ягнят. So he was just about to fight with all the Gandharvas when the Gandharvas said, "Oh, you can keep the lambs." И он наконец-то нагнал этих гандарв. И готов был сразиться с ними, а они говорят, да, забирай своих ягнят. But then, because they're devatas from the higher planets, they manifested their brilliant light. Но так как они деваты, то есть у них мистические силы, они засияли, так явили ослепляющий свет. And though it was dark, they illuminated the area as if it were daytime. И от их сияния показалось, что взошло солнце, и из ночи все превратилось в день. And then Urvashi saw Pururava standing there with his sword naked. И Урваши взглянула на обнаженное тело своего супруга, который стоял там в руках с мечом. So then she said, "All right, that's it. You have broken my conditions. I'm going." Она сказала: "Ах, так? Ты нарушил наш договор? Все, я ухожу." And Urvashi, she left and went back to Swarga. И тут же она удалилась обратно на Сваргалоку. Now Pururava, his heart was on fire. Alas, my heavenly angel. И, конечно же, сердце царя было разбито. Он просто был сломан этим. Он рыдал: "Моя богиня райская, ангел мой." He was crying and crying and wandering all over the earth like a madman. Просто как потерянный, как безумец, он блуждал повсюду, плакал. So though this history is in the 9th canto, in the 11th canto, you can see there in Krishna's teachings to Uddhav, there's a conversation between the Avadhut Brahman. He's giving instructions to Yadu Maharaj. And there he speaks something called Aila Geet. Aila is the name of Pururava. И несмотря на то, что вот эта история описана в 9-й песне Шримад-Бхагаватам, позже, в 11-й песне Бхагаватам, где Кришна дает наставление Удхаве, он цитирует, он приводит там историю наставления Авадут Брахмана, который рассказывает как раз Aila Geet, то есть вот эту печальную историю. Aila — это Пурурава. То есть вот эту трагедию. Yes, yes. You want to understand Gopi Geet. Вы все хотите узнать Gopi Geet. Pranay Geet. Try to understand Aila Geet. Перед тем, как пытаться понять Gopi Geet, Pranay Geet и Brahmara Geet, поймите вот это Aila Geet сначала. How Pururava is criticizing himself for his foolishness, for his ignorance. Как Пурурава ругает себя за свою глупость, за слабость, за невежество. So, continuing from the 9th canto. То есть вернемся к 9-й песне. Pururava is wandering like a madman all over the earth and lamenting. Как безумец Пурурава странствует повсюду по земле и сокрушается все время. And gradually he came to the bank of the Sarasvati River. At Kurukshetra. И наконец-то он подошел к берегу реки Сарасвати, в Курукшетре. And there he saw Urvashi was there. И вдруг там он увидел Урваши. Oh, my dear wife. Моя любимая жена. Oh, most cruel one. О, жестокосердечная. Kindly say, don't go, stay with me. Жалься, не покидай меня, задержись тут со мной. I know that until this day I never could really make you happy, but that's no reason to leave me. Я знаю, что я не смог предоставить тебе истинного счастья по сей день, но это же не причина на то, чтобы оставить меня. Pathetic. Жалко так. He said, even if you've decided to leave me, but please just let's just talk. То есть как жалко вот такое положение. Я понимаю, ты может все равно захочешь расстаться со мной, но давай все-таки поговорим. Oh, beautiful goddess, if you don't accept me, then this
My strong, handsome body will fall down here at once. Моя красавица, если ты откажешься от меня, то вот это мое крепкое тело тут сляжет мертвым навеки вечные. If my body cannot be enjoyed by you, then I should just die here, and it should be eaten by foxes and vultures. Если это тело не может доставлять удовольствие тебе и быть объектом наслаждения для тебя, лучше ему умереть тут, пусть оно станет пищей для шакалов и гиен. Then, Урваши spoke some words to try to give him some encouragement. И Урваши решила подбодрить царя. She said, "My dear king, you are a deer. You are a hero." Она сказала: "Мой дорогой царь, ты ж герой." You are a man. Don't be impatient and give up your life. Ты ж мужчина. Возьми себя в руки. Не надо пытаться вот расстаться с жизнью преждевременно. Try to become dear, sober. Старайся стать спокойным. Don't allow your senses to overpower you. Не позволяй чувствам брать контроль над собой. They are like the foxes. Эти чувства, они подобны лисам. If there's a dead body, foxes come and eat it. But she's saying, even now the foxes are eating you. That means your senses are like foxes. Лисы подкрадываются к трупу, чтобы съесть его. Она говорит, ну ты еще жив, а все равно чувства твои, как эти лисы, они уже окружают тебя, чтобы съесть тебя с потрохами. Don't be controlled by your senses. Не подчиняйся им, не иди на поводу своих чувств. And there is another sly fox. Есть еще одна хитрая лиса. And Urvashi, she was referring to herself. Она себя имела в виду. The heart of a woman is like a sly fox. То есть она призналась, говорит, сердце женщины это как хитрая лиса. There's no use in friendship with that sly fox. Нет смысла заводить дружбу с хитрой лисой. The woman's heart, like a sly fox, is merciless and cunning. Она скажет, сердце женщины как хитрая лиса, но беспощадная, жестока. So this is not spoken by some brahmachari somewhere. This is Urvashi. Это не наговор. Urvashi is herself saying. Это не проповедь брахмачари против женщин. Сама Урваши сознается. She's saying, "Oh, women are like this," but she's speaking about herself. Она говорит про женщин в общем, но это как самопокаяние, она говорит. She said, "Okay, you don't know." Как есть. A woman cannot tolerate even a slight offense. Она сказала, царь, ты что не знаешь, что для женщины нестерпима даже малейшая обида. And if they're even slightly offended, they can do anything. За день женщину хоть чуть-чуть, она тебя так отомстит, ты себе не представляешь. They don't have any fear, even killing their faithful husband. Они бесстрашны, могут верного мужа убить даже. Or even their own brother. И хоть брата. And if they go here and there without any protection, they are very easily seduced by other men. И женщина легко соблазнить. Женщина, которая остается без сопровождения и покровительства своего мужчины, она легко может сойти с верного пути. And such a polluted woman will easily give up the friendship of her husband, who is very faithful and very dedicated to her, and her well-wisher. She can easily give him up and make a false friendship with a fool and rascal and a cheater somewhere else, and think, "Oh, this person is very good. My husband is very good." И такая женщина уже сойдя с истинного пути, заблудшая, она с легкостью расстанется с достойным мужем ради какого-то непутевого какого-то прощелыги там, и будет считать, что муж ее на самом деле плохой, а этот распутник, что он герой вообще. And with that polluted consciousness, a woman looks for a new friend, and afterwards another new friend, and another new male friend. И уже с оскверненным сознанием такая женщина будет искать дальше и дальше себе новых дружков. So understand this. И пойми это, царь. So she preached in this way to Pururava. Урваши провела такую воспитательную беседу с царем. So then she said, "I will allow you to enjoy with me, only for one night every year." И сказала, знаешь что? Я могу позволить тебе вступать в союз со мной лишь на одну ночь в год. So now Pururava was suffering so much. Царь страдал жутко уже. For 364 days of the year. 364 дня в году он мучился. And one day of happiness, then suffering again. Но потом на 365-й, это был радостный, как Новый год для него, праздник, он радовался, а потом страдал.
страдала еще 365. So after living in this state of psychological torment for a long time. Это постпсихологический террор был постоянный. У него вот так он жил. So then he sang Eilagit. И уже намучившись, он запел Eilagit. And leaving everything, he surrendered to the Supreme Personality of Godhead. And his heart became happy. И он понял, что хватит уже, больше не могу я так жить, и он просто эти узы разрубил, все от этой иллюзорной привязанности и предался Верховному Господу. So don't try to look for happiness in worldly relationships. Поэтому не ищите радость в мирских отношениях. Only sambandha is with Krishna, the Supreme Lord. Настоящие верные отношения. Нам доступны только с Верховным Господом. And all happiness is there. Everything you are looking for is there. Все то, что вы ищете тут, на самом деле есть там. The first time Srila Bhakti Rakshak Sridhar Maharaj came to Navadvip Parikrama. Первый раз, когда Srila Bhakti Rakshak Sridhar Maharaj прибыл в Навадвип Даму на Парикрама, когда он еще был юношей. Long before his sannyas. Задолго до того, как он принял саньясу. He was watching, and at the end of the parikrama, Srila Bhaktisiddhanta Thakur was sitting on a canvas chair on his veranda, and many devotees who had been on the parikrama were coming and giving the pranams and pranamya and leaving. И он наблюдал за всем происходящим и заметил, как, ну и смотрел, как после парикрамы все преданные приходили прощаться с Бхактисиддхантой Сарасвати Такур, который сидел там на раскладном таком брезентовом стуле, все преданные кланялись, благодарили его и прощались. And he was listening, and Prabhupada was saying, "Don't cheat me." И Бхактисиддхантой Сридхар Махарадж слушал, как Прабхупада говорит ему, "Не надо обманывать меня." Now you are cheating me. Что же вы делаете? Вы обманываете меня. What does that mean? Он думал, а что он имеет в виду, обращаясь к этим преданным, которые прощаются? Srila Prabhupada said, "Oh, you came here to Navadvip Dham." Прабхупада сказал, вы же прибыли сюда в Навадвип Даму. And you said, "I want to surrender to Krishna." И вы восклицали, там, провозглашали, как вы хотите предаться Кришне. So I have given you Harinam and initiation diksha. Я дал вам Харинаму, я дал вам дикшу. But now you are saying, "Oh." А теперь вы прощаетесь со мной, Дандават Пранам, до свидания, мы... And you're going back into the world. Мы возвращаемся к себе домой, то есть вы возвращаетесь обратно в мир. To do what? Заниматься чем? Even if you say, "Oh, I have to go quickly now, I just got a call, my house is on fire." Даже если у вас предлог, что... Let me just go and put it out, I'll be back. Если вы мне скажете в ответ, что ну мне надо отлучиться, мне позвонили, что дом горит, надо отбегать, потушить пожар, я обязательно скоро вернусь. Then I say, "No, let it burn." Так я на это отвечу, да пусть сгорит этот дом уже. What benefit will you get from these things? Что, какую пользу ты получишь от этого дома? Now you're leaving, but everything that you want, everything that you're looking for, everything that you think can fulfill your heart's desire is not there, it is only here with Krishna. Куда же вы идете, куда вы направились, вы не понимаете все то, чего вы так старательно ищете, отчаянно. Вы хотите получить все это тут, оно тут с Кришной. So, try to be discriminating. Поэтому включите способность рассуждать. Our eternal relationship and prospect of the eternal joy is only in relation with Krishna. То есть нужен трезвый рассудок, вивек, чтобы мы понимали, что истинная радость наша, истинная любовь, истинные отношения, истинная верность, это вечная любовь, не только доступны в наших отношениях с Кришной. So now we come to 11th canto. Сейчас мы перейдем к 11-й песне Бхагаватам. The Navayogendras. They are giving instructions to Nimi Maharaj. Навайогендры дают наставление царю Ними. And there, this verse is spoken by Прабуддха. И Прабуддха произносит. Йогендра. Прабуддха Йогендра произносит эти слова. Каманья рабаманам дукахатя сукаяча пасьяпака випарьясам майтруни чаранам ринам. Very important verse. Очень важный стих. It describes the whole history of the material life. И в этом стихе поведана вся история человечества.
Майтуни чаранам ринам. Майтуни чаранам ринам. The living entities, they have mituni bhav. That means they are male and female are attracted to each other. Опять от слова митуни, тут уже третий раз мы сегодня слышим, что живые существа испытывают митуни бау, это половое влечение друг к другу. So they make a contract with each other. И они составляют контракт, договор. Kamanya rabamananam. We will do some karma, some fruitive activities in this world. Они договариваются о партнерстве. Давай вместе жить и вместе мы будем работать. And by working together. Будем вместе жить, вместе трудиться. To make a very nice, comfortable situations for ourselves. Совместными усилиями построим для себя счастливую, радостную, комфортную жизнь. Дука хатяй сукая ча. We will remove all suffering from our life. And we will attain all happiness. Вместе мы отгоним все проблемы и печали жизни и совместными усилиями привлечем радость и благополучие в свою жизнь. But pasyat paka viparyasam. Paka means in the maturity. Paka значит в процессе situation. Зрелости, в процессе созревания вот этих отношений. Pasyat. One sees. As the situation unfolds, viparyasam, the exact opposite happens. Instead of driving away all suffering and attaining all happiness, they drive away all happiness and attain all suffering. Но получается наоборот, чем дальше в лес, чем глубже уходят их отношения, с годами наблюдается совершенно противоположное тому, о чем они изначально мечтали. То есть изгоняется вся радость жизни и всякие проблемы возникают. Then Prabuddha Yogendra says, Nityati Dena Vittena Dula Venatma Mrityuna Grihapattapta Pashiku Ka Priti Saditais Chalai. Prabuddha продолжает. As they're trying to get more and more wealth. И чем эта пара пытается накопить побольше денег. But they become entangled in that. Они настолько вовлекаются в этот процесс. And thus the life passes without any tangible spiritual progress. И жизнь начинает мчаться мимо, а она пуста, в ней нет духовного содержания никакого. Therefore, nityati dena vittena dulabenatman mrityuna. Wealth is very difficult to obtain. Деньги трудно заработать. And because it's taking all your valuable human life, you should consider this wealth is like death. И так как эти попытки заработать деньги отнимают столько ценного времени, столько жизни, что это лучше к ним относиться, чем они хуже смерти, эти деньги. So what happiness is in that? Какое счастье в этом можно найти? It is a perpetual source of distress. Постоянный цикл беспокойств. And griha, apatya, apta. And the home, and the family members, and the animals, and everything. Ka priti saditais chalai. What joy comes from these things? И какая радость, какую радость вы получите от дома, от домашних своих, домочадцев, от питомцев? One settles for a very low level of happiness. That means, I have a few hours rest now. То есть человек очень низкая планка оказывается радости, что ему дают передохнуть пару часов в день, и он думает, что это радостная жизнь, что можно лечь на диванчике. A person thinks if they're not working like a donkey, then for a few hours, then this is great. То есть человек пашет как осел все время, потом ему дают передохнуть несколько часов, он восстанавливается, думает, жизнь замечательна. Where is the bliss, the actual joy of the heart? А где блаженство, где радость сердца в такой жизни вообще? It is completely absent. Тут нет никакой радости в этом. So therefore, then, also in the 11th canto. И далее в 11-й песне. Chapter 8. В 8-й главе. The Avadhut Brahman tells the history of Pingala. Avadhut Brahman рассказывает историю о Пингале. So Pingala, she was a prostitute. Пингала была проституткой. So most of the stories have been
they're criticizing men's attachment to women. Now his story will come up criticizing the woman's attachment to men. Большинство предыдущих историй иллюстрировали порицание в адрес мужской привязанности к женскому полу, но эта история иллюстрирует женскую привязанность к мужскому полу. So Pingala, she was a prostitute. She decorated herself most beautifully. Пингала нарядилась очень красиво, ну, готовилась к работе. And standing outside her chamber, she was waiting for a client to come. И стала рядом у своих апартаментов и ждала, надеялась, что скоро придет клиент какой-нибудь. When she saw a wealthy man coming, she became very excited. И каждый раз, когда она видела какого-нибудь приближающего мужчину, особенно состоятельных таких, она радовалась от ожидания, что сейчас она хорошо заработает. Oh, surely he will enjoy with me tonight. Думала, он наверняка ко мне идет сегодня. And I'll get lots of money. И я хорошо заработаю. But then when he walked past, после мужчина проходил мимо, she was devastated. Это просто было шоком для нее. So she was again waiting. Но она снова набиралась надежды, думала, ничего, следующий придет, и стояла, ждала. Another person came and her hopes became very high. Она видела следующего мужчину, опять надежда у нее взлетала. But when he went away, then her hopes were smashed again. Но когда он удалялся дальше, вдаль куда-то, она опять расстраивалась. Hours were passing and she was feeling so much anxiety. Это было мучительно для нее. Несколько часов подряд она вот так стояла, переживала, что этот, не этот, этот, не этот, и никто не приходил к ней. And she began to feel some detachment from the situation. И вдруг ей это уже как-то все опостылило настолько, что она как-то отстранилась, абстрагировалась от этой ситуации. And as she gave up hope of any enjoyment, she felt relief. Как только она рассталась с надеждой на какое-то удовольствие, на заработок, она испытала какое-то облегчение. So ashahi paramam dukam. To have a hope, to have a material desire is a situation of suffering. But to be nirasha, to have no hope, no worldly hopes at all, is a situation of sukh, just happiness. Иметь надежды на материальное удовольствие, это равняется страданию. А когда нет таких надежд и мечтаний, то это гарантирует спокойствие и суху, радость. So Pingala, she criticized herself. И Пингала стала самобичевать себя. She said, oh, just see how greatly illusioned I am. И она сказала, вы только посмотрите, в какой иллюзии я оказалась. Because I cannot control my mind. Я не могу контролировать собственный ум. I am filled with the desires to enjoy with a man. У меня столько желаний наслаждаться с мужчинами. But I am neglecting to serve that Purush who is eternally living in my heart. Меня влечет ко всем этим чужим мужчинам, но при этом я не оказываю никакого внимания, не проявляю интереса к Пуруше, который всегда живет в моем сердце. The real person who is most dear to me and most dear to everyone is the Supreme Lord who is living in our hearts. But I am neglecting him. How foolish I am. Но подумала, как ужасно, что вот я себя так веду и игнорирую того, кто является моим истинным возлюбленным и истинным благодетелем, моим и всех других. Instead, I sought others who just gave me fear and anxiety and misery. Я с готовностью обхаживаю и служу другим, которые доставляют мне вечное беспокойство и какой-то страх. And who always make me cry. И всегда все заканчивается моими слезами, все эти ситуации. Oh, I have uselessly given torture to my own soul. Зачем я так жестоко сама обхожусь собственной душой? Then Pingala said, this material body is like a house. И Пингала сказала, это тело подобно дому. And the bones, the spine and the ribs, they're like the beams of the house. И вот эти кости, ребра, позвоночник, они как опоры дома. And the house is covered by skin and hair. Дом покрыт кожей и волосами. And inside there's a mucus and fats and blood and stool and urine. А внутри этого дома там и слизь, и испражнения, и кровь. And I was thinking, I will find joy in this contraption. Но почему-то мне казалось, что вот в этом устройстве я найду свое истинное счастье. And so she prayed, oh my Lord, now I leave behind this foolishness.
and take complete shelter of you. И Пинга взмолилась Господу, сказала: Господь, я хочу распрощаться с этой глупой жизнью и хочу принять прибежище у Тебя. So she gave up all lamentation and illusion and fixed her heart on the lotus feet of the Supreme. И вот это все переживания, вот эта иллюзия, эти страхи покинули ее сердце, и она зафиксировала свою цель на процессе самореализации. So in the Padma Purana he said, Shoka Marsha Dibhya Bhavaya Akrantam Yasya Manasam Katam Tasya Makundasya Sporti Sambhava Na Bhavet. It means, if a person's mind, akrantam yasya manasam, is attacked by shoka, lamentation, amarsha, indignation, pride, anger. Если сознание, ум человека подвержены гневу, обидам, возмущению, гордости. Katam tasya makundasya sporti sambhava na bhavet. How can such a person have within their heart a spurti, a vision of Krishna? Как в сердце такого человека может проявиться спурти Кришны? Only when the chitta is a swachha, clean, pure, light, shining, undisturbed, can the heart catch the reflection of the beautiful form of Krishna? Как сердце может уловить отражение Верховного Господа, если оно грязное, то есть только чистая, сияющая такая чита, она способна показать это отражение Господа. But as long as we are attached to the stimulation of the senses, then the mind will always be turbulent. And that very beautiful form of Krishna, who is always there, who is always with us, remains completely imperceptible for us. И как же обидно, что этот Кришна, который всегда рядом, всегда с нами, всегда в нашем сердце, он остается невидимым нашему взору из-за того, что мы постоянно стимулируем свои чувства, как-то насыщая их, и из-за этого постоянно будоражим собственный ум, и чита находится в беспокойном состоянии, и никак мы не можем увидеть прекрасный облик Кришны. So our Sri Chaitanya Mahaprabhu has also performed many pastimes, which give a teaching, and upon hearing them, the heart becomes purified of duplicity and worldly attachment. Наш читание Махапрабху тоже явил много лил, слыша о которых мы возвышаемся, сердце очищается от лицемерия, от скверны. One day, однажды, an associate of Mahaprabhu named Bhagavan Acharya, he was preparing. Because he had invited Chaitanya Mahaprabhu to take prasadam at his ashram. Однажды Бхагаван Ачарья, один из спутников Чайтаньи Махапрабху, из его преданных, он готовился принять Чайтанью Махапрабху у себя дома на обед. So Бхагаван Ачарья, he spoke to one renounced devotee, whose name was Haridas. So there was an older, senior Haridas, Haridas Srila Haridas Thakur, and this one was a younger Haridas, young renunciate named, so they called him Chota Haridas, little Haridas. И Бхагаван Ачарья обратился с просьбой к одному из преданных из окружения Махапрабху, которого звали Харидас. То есть было два Харидаса. Харидас Такур, он как старший Харидас, этого звали Чота, младший Харидас. Он был Пайраги. He was minding his own business. То есть Чота Харидас занимался своим делом. But Бхагаван Ачарья told him, oh, can you go to the house of the sister of Sikhi Mahiti and ask her for some rice. Но Бхагаван Ачарья попросил этого брамачари, ты можешь сходить в дом сестры Шики Махити и попросить у нее риса? Мне нужен рис. Who has been there to the house of Sikhi Mahiti? Кто был в доме Шики Махити и его сестры? So Chota Haridas went to that house. Chota Haridas, исполняя поручение Бхагавана Чарья, отправился к дому. In the village of Bentapur, very close to Brahmagiri. В деревню Бентапуру, рядом с Брахмагири. About 20 kilometers outside of Jagannath Puri. 20 километров от Джаганатхапури. So, the sister of Sikhi Mahiti, her name was Madhavi. И сестру Шики Махити звали Мадхави. She was very old. Она уже была в преклонном возрасте. Like more than 80 years old. И уже за 80 уже было. And she was a tapasvini.
И она была очень аскетична, она completely detached and doing austerities. То есть сама была очень возвышенной вайшнави, полностью посвящающей свою жизнь баджану. And she was very, very advanced in bhakti. И была очень продвинутой в бхакти, тоже очень возвышенной личностью. In fact, it is said that in Puri, Mahaprabhu had 3.5 most intimate antaranga parikas, intimate associates. Считается, что в Джаганнатхапури у Чайтаньи Махапрабху было 3.5 антаранга парикара, 3.5 самых приближенных спутников. Сорок Дамода, Рой Рамананда, Сихи Махити, and the last, the half was Мадхави, Сихи Махити. То есть трое: Рай Рамананда, Сваруп Дамодар, третий был Сихи Махити, а половинка это его сестра Мадхави. Mahaprabhu actually accepted her as an eternal associate of Srimati Radhika, one of the Sakis of Radhika named Kalakali. Kalakali Devi. Относился к ней с величайшим почтением, понимал, что она является Kalakali Saki Radhiki из Krishna Lila. So you can understand the stature of this great Vaishnavi. То есть положение и блестящая, ну то есть репутация этой вайшнави. She is completely beyond suspicion. То есть никто ничего не заподозрит про нее. И возраст, и духовный уровень, и вообще все. So Bhagavan Acharya said, go and beg some rice from her, and Chotaharidas went there, and he begged the rice from her and brought it back. Но так как Бхагаван Ачарья поручил Чотахаридасу, иди к Мадхави, попроси у нее риса и принеси мне. Он пошел и принес рис. And then it was prepared by Bhagavan Acharya for Mahaprabhu, and he also got some preparations of Jagadas Mahaprasadam. And he arranged everything with some salt and lime for digestion. И Бхагаван Ачарья приготовил этот brown ginger. Рис, но при этом он тоже там организовал, принес Махапрасад от Господа Джаганната из храма, поставил там соль, имбирь. When Mahaprabhu came to his house and he was honoring Prasadam, he was taking the rice. Oh, Bhagavan Acharya, this rice is so fine. Where did you get this rice? Махапрабху, когда он пришел на обед, он с таким удовольствием кушал рис и нахваливал. Говорит, о, Бхагавана Ачарья, какой у тебя вкусный рис. Где ты такой рис вкусный раздобыл? And Bhagavan Acharya said, oh, Chota Haridas, he collected it from Madhavi. Бхагавана Ачарья честно ответил, Чота Харидас выпросил рис у Мадхави. Махапрабху, this rice is so fine. Махапрабху, такой хороший рис. And after taking prasadam, he washed his hands and he returned to his residence in the Gambira. Почти в обед прасад он помыл руки и вернулся к себе домой в Гамбиру. So there in the Gambira he served by his personal servant Govinda. А в Гамбире ему прислуживает личный его слуга Говинда. So when he got back, he said to Govinda, "From this day forward, do not allow Chota Haridas to come here." И вернувшись домой в Гамбиру, он повелел Говинде, чтобы с сегодняшнего дня ты сюда не впускал Чота Харидаса. So then, when Chota Haridas found out, he was shocked. And even himself and others, no one could understand why Mahaprabhu had forbidden him to come and meet with him. И когда об этом узнал Чота Харидас, он был в шоке, и все остальные были в шоке, потому что никто не понимал, почему вдруг Махапрабху так плохо стал относиться к нему. So, почему такой запрет был наложен на него? You know, for the associates of Mahaprabhu, he is their life and soul. Для сходников Чайтаньи Махапрабху, Махапрабху и возможность общения с ним — это вообще цель и смысл их жизни. Это все для них. Ванде Висвамбара Паракамалам Кандата Кали Йога Джамадмала Самалам Сорабха Кашата Нижа Джанамарупам Radha Mohan Das has written, Saurabha Karshita Nija Jana Madhupam, that the Mahaprabhu is like a lotus flower. And the devotees are attracted to his fragrance. Radha Mohan, that means to his Naam, Rup, Gun and Lila. Radha Mohan like bumblebees. Radha Mohan Das сравнивает Чайтанью Махапрабху с лотосом и говорит, что все преданные, они стремятся к этому лотосу,
увлеченные ароматом Его имени, Его качеств, Его лил. When they cannot meet with Him, then they feel intense fire of separation. Если у этих вайшнавов нет возможности встретиться, повидаться с Махапрабху, они горят в пламени разлуки. But Mahaprabhu, Karuna Khandita Viraha Vitapam, by His mercy, He smashes that separation and awards His association. Но по своей милости Махапрабху, Он вызволяет их из этого пламени разлуки, наделяя их возможность, предоставляя возможность общения с собой. So when Chotaharidas realized he could not go to Mahaprabhu's association, he began to fast. And he fasted without eating or drinking anything for 3 days. И когда Чотахаридас узнал о том, что ему не дозволяется больше видеться с читанием Махапрабху, он так расстроился, он был повергнут в такое отчаяние, он начал поститься, и 3 дня напролет он ничего не ел и не пил. So then, it was a very serious situation. Sorab Damodar Goswami and other confidential associates of Mahaprabhu, they all came to Mahaprabhu in a group, and they asked him, oh, what offense has Chotaharidas committed that you don't allow him in your association? То есть возникла критическая ситуация, которая обеспокоила Сваруп Дамодара и других приближенных спутников читания Махапрабху. Они целой делегацией пришли к нему спросить его, почему ты отверг Чотахаридаса, почему ты не позволяешь ему видеться с собой, что он сделал? Oh, Mahaprabhu, he did not eat or drink for 3 days. Ты знаешь, Махапрабху, он уже 3 дня напролет не кушает и не пьет ничего. So Mahaprabhu said, Prabhu kahe vairagi kare prakriti sambhasan dekite na paro ami tahara badan. Mahaprabhu said, if a vairagi, a renounced person, prakriti sambhasan, will have a conversation with prakriti, a female, then I can never look at his face ever again. На это Махапрабху сказал, если вайраги, то есть отреченный, начинает вступать в контакт с Пракрити, то есть общаться с женщиной, разговаривать, то я видеть его не хочу, чтобы мои глаза его не видели. Now someone may say, oh, but I have seen Gurudev also spoke with a woman. Srila Prabhupada. Кто-то может сказать, почему так, вот такая вот идея, вот мы же видели, Шрила Гурудев всегда с женщинами разговаривал, Шрила Прабхупада разговаривал с женщинами. So here, Prakriti Sambhasan means to talk with Prakriti. That means to have the idea, I am Purush, the enjoyer, and you are Prakriti, the enjoyer. То есть истинный смысл, когда тут говорится, как разговаривать, как с объектом своего наслаждения, что если кто-то разговаривает с женщиной, считая себя наслаждающимся, Пурушей, а воспринимая ее как Пракрити, как объект для своего наслаждения, вот это и порицаемо читание Махапрабху. And therefore, not in service, but with duplicity. То есть это лицемерное, что тут это общение не в духе служения, не в духе проповеди, а в такое хитрое лицемерное. Это ненужное общение, которое происходит только из-за того, что там какой-то свой корыстный интерес у наслаждаться. И Махапрабху сказал, я такое терпеть не собираюсь. And then he quoted a verse from the Manu Samhita. И процитировал стих из Manu Samhita. And this verse is also in Srimad Bhagavatam, canto 9. Этот стих также можно найти в 9-й песне Srimad Bhagavatam. Матра свасра духитра ва на вивикта сумо бхавет Баладан Индрия Грамо Видвансам Апикаршати. 9.19.17 Шримад Бхагаватам. The meaning is, one should not sit together, alone, on the same seat, even with one's mother, one's sister, or one's daughter. Не следует мужчине сидеть на одной поверхности рядом с мамой, даже с сестрой, или даже с дочерью. Because the senses are so strong. Баладан Индрия Грамо. Балаван Индрия Грама, потому что чувства, они настолько сильные. Видвансам апикаршати, they can attract the mind even of a Vidvans. That means the Vidvan, a learned person. Что чувства, сильные чувства могут вызвать помутнение рассудка даже очень достойного, разумного человека. So, once Srila Vyasadeva was giving dictation to his disciple Jaimini Rishi. Однажды Шрила Вьясадев диктовал наставление, а их записывал Jaimini Rishi. And Vyasadeva was speaking this verse, and Jaimini Rishi was writing it. Вьясадев был в потоке, и он процитировал вот этот стих. Матра
Swastra duhitrava. Nami vektasa nobhavati. One should not be sit alone in a solitary place with one's mother, sister or daughter. И Джаймини Риши, ученик, сидел, записывал диктовку учителя, записал, что не следует сидеть рядом в уединенном месте с мамой, с сестрой, с дочерью. Balavan Indriya Gramo, because the senses are very strong. Jaimini Rishi, yes, yes, yes. И он записывал дальше, тот говорит, потому что чувства очень сильные. И он записал это. Then Vyasadeva said, Vidvangsamma Pikarshati. They're so strong, even a vidvan, a learned person, his senses are attracted. А затем Шиларисадев закончил, что видван сам апикаршити, что даже может видван, даже очень разумный ученый человек, может испытать помутнение рассудка. So Jaimini Rishi, he had a little pride. Но Джаймини Риши тоже, ему было присуще такое чувство гордости. He was thinking, I am a vidvan. Потому что он считал себя видваном, он считал себя просветленным и ученым. Он думал, я сведущ в священных писаниях. And I know that yehi samsparshaya boga dukha yona evate. Sense gratification is only suffering. Я же не дурак какой-то там влезть в какие-то чувственные наслаждения, зная, что это йони, что это лона всех страданий. I am aware that I am not this body. Я прекрасно понимаю, что я не есть это тело. So, actually, the senses cannot attract me. Поэтому я не думаю, что чувства могут там вызвать помутнение рассудка во мне. So I think that Gurudev has he was speaking, but he must be a slip of the tongue. Наверное, Гурудев оговорился, когда он сказал это. He said Vidvansam Apikashati, but he Gurudev meant to say Vidvansam Napikashati. Наверное, Гурудев оговорился, он хотел сказать Vidvansam Napikashati, что неподверженные разумные. The senses are very strong, but they cannot attract someone if they are vidvan. Наверняка Гурудев имел в виду другое, что несмотря на силу чувств, они не смогут сбить с верного пути видвана, такого как я. So the Jaimini Rishi corrected the words of his Gurudev. То есть он решил на апикашити. Надо исправить слова Гурудева, откорректировал на апи на анапи. Sometimes Gurudev makes it. Ну что бывает, иногда оговаривается Гурудев. That's why I'm there to edit everything. Поэтому я редактор, сижу, редактирую все. After some time, через некоторое время, he was alone at night in his little ashram, his hut in the forest. Прошли какие-то дни после этого события, сидит дома в избушке своей баджан кутири Джаймини Риши в лесу. So he made it was very cold night, and he made a fire in the middle that the smoke was going through. То есть это был холодный вечер, холодная ночь выдалась, и он развел огонь, там это все дым уходил в трубу там в его избушке. Outside it was very dark, there was thunder and heavy rain. Снаружи шел жуткий ливень, гром гремел. And after some time there was a knock on the door. Он услышал стук в дверь. Jaimini Rishi came and opened the door. Он подошел к двери, открыл ее. There was one young lady there, and she was freezing cold and shivering and soaking wet. За дверью на пороге дома стояла юная девушка, вся промокшая насквозь, вся дрожала от холода. She said, "Oh, Maharaj, I am so cold. I got lost in the forest and I'm freezing. Please give me shelter." И плача, она сказала, Махарадж, я заблудилась в лесу, так холодно, там я замерзла, вся промокла. Пустите меня, пожалуйста, согреться. Jaimini Rishi said, "Of course, my dear daughter. Please come inside." Конечно, доченька, заходи, заходи, согрейся, сказал Jaimini Rishi. Thank you so much. Она сказала, спасибо вам большое. You have saved me. Вы спасли мне жизнь. So then she came inside. И зашла в избушку. So then she said, "Oh, my clothes are all wet. Can I dry them by the fire?" Она говорит, знаете, у меня одежда насквозь промокшая. Можно я посушу одежду у огня? So Jaimini Rishi, yes, yes, you go. Да, да, говорит, иди суши. So then she went over to the fire. Она подошла к огню. And started to take off her clothes. Начала раздеваться. And hold them and dry them by the fire. И стоит там голенькая и сушит одежду над огнем. So Jaimini Rishi was sitting and trying to remember the mantras of the Vedas. Jaimini решил, что пора вспомнить ведические мантры. Он пытался сфокусироваться, так смотрел в сторону, думал мантры. But he was looking. Ну, периодически он решил, а что там она делает? И взглянул разок. And
he saw how beautiful she was, very shapely and attractive. Когда увидел у пламени огня красивые контуры тела, он думал, такая красивая. Then he forgot about the mantras of the Vedas. Как-то мантры уже не приходили на ум больше. And he approached her. И подошел сам к ней. And he said. И сказал. Oh, you and I can be very happy together. Ты знаешь, ты и я можем быть счастливы вместе. She said, but. Она сказала, ну подождите. Said, oh, I accept, but. I'm not married. We're not married. Ну, счастье-то хорошо, а как насчет того, чтобы пожениться сначала? Then he said, no problem. Он сказал, не проблема. So in Vedic culture, if you want to be married, you have to go around the fire in anti-clockwise direction. Ведическая свадьба состоит из обхода вокруг жертвенного огня 7 раз против часовой стрелки. Жених и невеста обходят. So he said, don't worry, I'll chant all the mantras for the wedding. Он говорит, слушай, я все мантры знаю, мы сейчас пойдем вокруг огня, я все мантры произнесу нужные. But he was so overwhelmed with desire, he could not wait. Но ему так не терпелось, так желание осталось, эти страсти такие были сильными. He could not wait for the ceremony to go around the fire. He picked her up and he was running around the fire. Он уже не мог дождаться там нормального ритуала, он подхватил ее и бегом побежал бегать всем кругом, наворачивать вокруг огня. Бежит, carrying her. 7 times he ran around the fire. Держа девушку в руках, он 7 раз оббежал огонь. He was thinking, oh, all my hard work will be worth it. Думает, ура, это стоит того, что с победой, потом буду счастлив. So as he went around the fire, sometimes then he put her down. Оббежал 7 раз, поставил ее на землю. But then he looked and saw. No one was there. И вдруг он увидел, что никого нет перед ним. That girl disappeared. Девочка исчезла. Oh, she was hitting him. When he was running around the fire, she was hitting him on the head. До этого, когда он уже отбегал последние круги, она стала его бить по голове. And she was shouting something. И стала что-то орать, при этом бьет по голове. Oh. А он получает эти удары, еще не понимает, что она говорит. What is she saying? Что она говорит? And she was hitting him and saying, Vidvan Sama Pikarshati. Она бьет его и бьет, и говорит, Vidvan Sama Pikarshati. Vidvan Sama Pikarshati. And he put her down. И вот тогда он услышал, Vidvan Sama Pikarshati, поставил ее на землю. And then she disappeared. И тут она испарилась. And then he looked and he saw, oh, his Gurudev was there. И тут Гурудев проявился. Oh, Gurudev. Oh, Gurudev. Please forgive me, and he gave that. Прости меня, Gurudev. Стал кланяться. Then he went back to his notes and he corrected himself. Побежал к своему дневнику, быстро зачеркнул N там, оставил API. Vidvansam Api Karshati. Even if someone is very learned, but still their senses will go out of control. И вот он понял, что никто не защищен от силы чувств, поэтому никакая ученость не спасет. So when Swarup Damodar Goswami and other associates came to beg Mahaprabhu to accept Chota Haridas back, Mahaprabhu quoted this verse. И когда Сваруп Дамодар с другими приближенными преданными пришли замолвить слово за Чота Харидаса, читание Махапрабху, Махапрабху ответил этим стихом. Mahaprabhu said, there are many persons who accept the renounced order of life. They have no, hardly anything at all. They're very renounced, but they go here and they're like monkeys, looking for sense gratification. Махапрабху сказал, что многие прибегают к выходу, ну, к такому выходу из положения своей жизни, принимают отреченный образ жизни, но при этом они ничем не жертвуют, у них и нет ничего, чтобы от него отречься, но они потом как обезьянки ходят туда-сюда, там на все поглядывают. They're full of duplicity. In the name of a preaching, they go here and there only try to talk to ladies. Во имя проповеди они уходят повсюду, лишь бы, ну, лицемерно, пытаясь просто войти в контакт с женщинами. And then Mahaprabhu got up and went in his room and shut the door. И Махапрабху... And all the devotees saw he was so angry. И высказался. And they became silent. Так Махапрабху проговорил это, зашел в свою комнату и захлопнул дверь. И преданные стояли прямо онемевшие. Они видели, что он действительно разгневан, не на шутку. So then, the next day, all the devotees got together and they went to Mahaprabhu to submit a request to him. На следующий день еще более
большая делегация преданных вместе пошли к читанию Махапрабху опять с ним поговорить. They said, "Oh, Mahaprabhu, Chota Haridas has made a very small offense. Please forgive him. He will never make such an offense again in the future." Они извинялись за Чота Харидас перед Махапрабху, но это же совершенно такая незначительная погрешность. Ну, прости ты его, пожалуйста, но он больше так никогда не поступит. Mahaprabhu said, "My mind is not under my control." Махапрабху сказал, мой ум не подчиняется мне. My mind does not like to see any renounced person who goes here and there talking to women. Мой ум. And I cannot control my mind. Махапрабху, я не могу совладать со своим умом. Для моего ума неприемлемо видеть вайраги, который общается с женщинами. You should just all get on with your life. And don't talk to me about this again. If you bring this up again, I will leave you all. Махапрабху сказал, давайте закроем эту тему, больше я не советую вам со мной на эту тему заводить разговор, потому что еще раз вы будете мне про это рассказывать, я просто уйду от всех вас. You will no longer see me here. И никто из вас уже меня тут никогда не увидит. So then, the devotees left. И преданным ничего не осталось, как уйти. But they came up with another plan. Они придумали еще один план. If there's a senior devotee and you think they're doing something wrong, it is not up to us to correct the senior devotee. But if you think there's some fault or some mistake, then you should go to the person who is senior to them and tell them. And then that senior person can give them some advice. In this way, the situation is solved very smoothly. This is Vaishnava etiquette. В вайшнавском этикете есть такое правило в вайшнавских кругах, что если вы видите или вам кажется, что кто-то из старших преданных поступает как-то не так или нарушает что-то или ну что-то вот вы заметили не то, вы не имеете права идти и выговаривать ничего старшему преданному, или пытаться его дисциплинировать или исправить. Но что вы можете сделать? Обратиться к старшему этого старшего преданного и предоставить ему вот эту юрисдикцию, решить, утрясти этот вопрос приватно. И тогда все решается очень гладко, дипломатично, без ну, обид и культурно все. Juniors should not become impudent and try to give advice to their seniors. But if there is a problem, and sometimes problems come along, they should approach that person's authority. То есть младшим не дозволено что-то высказывать старшим, потому что это считается дерзостью. Но все же проблемы случаются и бывают, и поэтому самый безопасный выход из ситуации — пойти просто тет-а-тет, поговорить со старшим, над этим старшим, и пусть они решают. So where did the devotees go? To Paramananda Puri. Куда отправились все преданные? Они пошли к Парамананда Пури. Because Paramananda Puri is a god brother of Mahaprabhu's guru, so he's on the level of guru to Chaitanya Mahaprabhu. Потому что они знали, что Парамананда Пури Махапрабху относится как гуру джан, то что он был братом Боги Ишвара Пури Пада. So they went to speak to Paramananda Puri, and the next day, alone, Paramananda Puri came to Mahaprabhu. Поэтому преданные обратились с этой петицией к Парамананда Пури, а уже на следующий день Парамананда Пури сам без никого пошел к читанию Махапрабху. Oh, seeing that his guru jan had come, Mahaprabhu gave pranam to him and offered him an asana. Увидев старшего, Махапрабху с радостью приветствовал Прабху и предложил ему асану. Very humbly, Mahaprabhu said, "Oh, what is your order? Why have you come here? You can order me." Очень кротко, вежливо Махапрабху сказал, с какой целью вы пришли сюда? Как я могу послужить вам? Повелевайте мной. Парамананда Пури said, "I think you should. It will be better if you can forgive Chota Haridas and accept him back." Парамананда Пури сказал, мне кажется, что будет правильным, если ты простишь Чота Харидаса и примешь его снова в круг своих спутников. Махапрабху, he folded his hands. He said, "Please stay here with all of the Vaishnavas." Махапрабху сложив ладони, сказал, пожалуйста, оставайтесь тут со всеми вайшнавами. And give me permission to go to Alanath. Вот дайте мне разрешение отправиться в Аланат. Alone, oh, with just one, with Govinda, one servant. Я возьму с собой только Говинду и уединюсь там в Аланате. And then Mahaprabhu, he gave pranams to Paramananda Puri. И Махапрабху поклонился Парамананда Пури. And then Mahaprabhu got up and he was about to go. He was about to go to Alanath. Встал и готовился уйти уже в Аланат.
That sometimes that is called Mahaprabhu's Dvitiya Sannyas. Это место иногда называется. His second sannyas. Dvitiya Sannyas и Чайтанья Махапрабху как вторая саньяса. Because in Navadvip, he, when he took sannyas, he left all of his associates in Navadvip. But then he was with his associates in Puri. But he used to sometimes leave them, renounce his associates in Puri, and go to be alone in Alana. То есть изначально Махапрабху оставил всех своих спутников в Навадвипе и принял саньясу. Но бывало так периодически, что он In the 2 weeks between the Snan Yatra of Lord Jagannath and the Rath Yatra. В период 2 недель между Снан Ятрой и Ратха Ятрой он покидал Джаганнатха Пури, расставался с преданными и уходил в Аланат. As Mahaprabhu was leaving, Paramananda Puri immediately got up and ran after him and said, "Oh, please don't go." Парамананда Пури испугался. Увидев, что Махапрабху всерьез собрался уходить в Аланат, он тоже побежал вслед за ним, остановил его, усадил, сказал: не надо, никуда не уходи. So now Mahaprabhu is manifesting somewhat of his opulence. Paramahansa said, "You are the supreme personality of Godhead. You are independent. You can do as you please." То есть сейчас Махапрабху уже начал являть свою айшварию, то есть Парамананда Пури уже обращается к нему как к верховной личности Господа, независимой ни от кого и решающий все. No one is a senior to you. Who can speak above you? Он понял, что нет никого старше тебя, никто не может тебе что-то говорить. So you can see, this pastime is extreme. То есть это такая радикальная лила. On the one hand, Madhavi was very, very high advanced, very advanced and old. And Chota Haridas, it was not even his idea to go there. It was Bhagavan Acharya, and he just went and collected the rice. То есть очень экстремальная ситуация получилась, потому что с одной стороны Мадхави, она возвышенная, преданная в преклонном возрасте, с другой стороны Чота Харидас не собирался к ней идти за рисом, это была идея Бхагаваначари, который послал его. And Mahaprabhu, who is very humble and always respectful to his Gurujan, now is just leaving. And the opulence, the Aishwarya mood came. Oh, you are the supreme personality of Godhead. So how Mahaprabhu, through his lila, is emphasizing this point about association. Но такая лила вот она сильная, потому что Махапрабху, который славился своей кроткостью, своим терпением, что он ведет себя так, даже как бросая вызов старшему вайшнаву, что он уже являет свою айшварию, что он настаивает на своем любой ценой. Вот настолько он хотел подчеркнуть, насколько важна эта идея ему того, что вайраги не смеют общаться с женщиной. So usually Mahaprabhu is praying to Paramananda Puri, but now Paramananda Puri is praying to Mahaprabhu. He said, "Oh my Lord, all your activities, they are for the benefit of the people in general. We cannot understand them. They are so gambhir." То есть всегда при всех обстоятельствах Махапрабху молился Парамананда Пури, а тут Парамананда Пури молится Махапрабху, называя его Верховным Господом, говорит: «Верховный Господь, все твои действия, они направлены на благо человечества, масс. Мы даже не понимаем, почему ты вот являешь вот эти лилы». Then Paramananda Puri returned to his Bhajan Kutya. You have been there, you know Paramananda Puri's well. И потом Парамананда Пури ушел обратно в свою Bhajan Kutiru. Вы были, кто был в Джаганнатха Пури, там у колодца Парамананда Пури. So then all the devotees got together and they went to see Chota Haridas. И после этого все преданные собрались вместе и пошли навестить Чота Харидаса. Swarup Damodara Goswami said, "Oh Haridas, Swarup Damodara called Haridas, please hear us. We are all your well wishes. We only want what's good for you." Знаешь, выслушай нас. Мы все на твоей стороне. Мы все за тебя. Мы сопереживаем тебе очень. At the moment, because Chaitanya Mahaprabhu is the Swayam Bhagavan, the Supreme Lord, he is independent and he's staying very firm in his anger. But after some time, he'll be merciful again. Махапрабху на данный момент. Because he is very kind. Namo Mahavadanyaya. Mahavadanyaya. Они стали утешать его. Говорит, ты понимаешь, на данный момент Махапрабху, он как-то настаивает на своем, он очень жестко отнесся к этой ситуации, и он являет свою абсолютную волю. Но дай время, и наверняка он смягчится, потому что он Namo Mahavadanyaya, он самый великодушный. But right now the situation is like this. Надо выждать просто. Сейчас ситуация обостренная. By fasting, you are persisting and insisting that he should accept you.
And the more you persist and insist, the more he will persist and insist, and you will persist and he will insist, and it will be a stalemate. Сейчас не время тебе вот это поститься, потому что вот этими постами ты как будто бы оказываешь противостояние его воле, пытаешься достучаться до него, а он упрямее будет в ответ, и он жестче будет. Вот чем дальше ты будешь давить, он будет давить еще жестче. Не надо. You should just take bath and take prasadam. Поэтому and just go on with your life. And after some time, naturally, Mahaprabhu will give up his anger. То есть тебе надо просто отпустить сейчас эту ситуацию, успокоиться, пойди прими омовение, покушай прасада и просто выжди, потому что непременно со временем Махапрабху успокоится. Сейчас просто разгневан, а потом он отойдет, и у него очень мягкое сердце. So then, Chaitanya Mahaprabhu, every day he used to go to the temple to have the darshan of Lord Jagannath. And there were hundreds of people there. And Chota Haridas would also go, but he would stay very far away and he could see Mahaprabhu from a distance. Каждый день Махапрабху ходил на даршан Господа Джаганната в Шри Мандир, и там было множество людей. И Чота Харидас всегда шел следом, но держался поодаль, но смотрел на читание Махапрабху. So all the devotees saw what was going on and they became gripped with fear. И преданные наблюдали за происходящим, и всем стало как-то страшно. Every single devotee of Chaitanya Mahaprabhu, they completely stopped talking to a woman. То есть вот это напустило страху в ряды преданных, потому что все прекратили сразу разговаривать с женщинами вообще. Even in their dreams, if they saw a woman, they would look the other way. They were so afraid of losing the association of Chaitanya Mahaprabhu. Они бежали в другую сторону. То есть это была такая стряска моральная для всех спутников читания Махапрабху, что они переоценили все вообще очень серьезно стали относиться ко всему. So in this way, никто не хотел терять общение с Махапрабху. 2 months, 6 months, 1 year passed by, and still there was no change. In Mahaprabhu's position. Так прошел месяц, прошло 6 месяцев, 12 год прошел, а Махапрабху все равно как-то держал вот свою позицию вот так. There was no sign of his mercy at all. То есть вообще никаких признаков того, что он простил Чота Харидаса и готов явить свою милость, вообще не было в помине. So after a year, one day at the end of night, Chota Haridas from far away, he gave pranam to Chaitanya Mahaprabhu and he set off from Puri. And he went to Prayag. И то есть вот так прошел год, и Чота Харидас уже просто, ну уже отчаялся, он одной ночью просто издалека поклонился читанию Махапрабху и отправился из Джаганатхапури в Прайаг. Where the Ganges meets the Jamuna, the Triveni. Отправился в Прайаг к месту слияния Ганги и Муны. So sometimes persons go there to commit suicide. Иногда люди они расстаются с жизнью в этом месте. Because one who will give up their life in the Triveni will be liberated. Потому что считается, что человек, который умер в Тривене, что он получит сразу освобождение. So the brahmanas there they also help. Брахманы там тоже if you give them a donation. Содействуют вашему уходу из мира, если дать им пожертвование. They tie a stone around your neck and they chant some mantras. Они помогут привязать камень к шее и мантрами проводить вас в иной план бытия. So Chota Haridas went there and he drowned in the Triveni. И Чота Харидас the confluence of Ganga and Jamuna. Решил расстаться с жизнью, он утопился вот как раз там в слиянии Ганги и Муны в Тривени. But a miracle happened. Но произошло чудо. He attained a very beautiful spiritual body, like a Gandharva. That was not spiritual, but he had a spiritual body which had a form like a Gandharva. Он после этого сразу приобрел форму трансцендентную, но подобную Гандарве. And he ангелоподобный came облик. Back to Puri. И он вернулся в Пури уже в этом облике. He had a very sweet voice. He used to please Mahaprabhu by singing kirtan for him. But now he was singing kirtan in his spiritual form. And only Mahaprabhu knew this, and he was relishing his kirtan. До этого Чота Харидас славился своим сладким голосом. Махапрабху любил слушать его пение, и сейчас в этой тонкой форме он вернулся в Пури и пел постоянно для Махапрабху, но слышал его только читание Махапрабху, никто другой его не слышал. So then one day, Mahaprabhu said to his associates, "All right,
Now is the time. Go and tell Chota Haridas he can come. И прошло какое-то время, Махапрабху в таком радостном настроении, он говорит, ну давайте, ладно, зовите своего Чота Харидаса ко мне. The devotees told Mahaprabhu, oh, he just disappeared in the middle of the night. No one knows where he went. Преданные сказали, мы даже не знаем, где он, просто исчез одной ночью, и никто не знает. Hearing this, Mahaprabhu was smiling. Услышав это, Махапрабху стал улыбаться. All the devotees were shocked. Why is he smiling? В шоке, думали, почему, как он так реагирует, как он улыбается. So then one day, Jagadananda Pandit, Swarup Damodar, Govinda Kashishwara, Shankar Pandit, Damodar Pandit, Mukunda, they all went together to take bath in the ocean in Jagannath Puri. И прошло время какое-то, и Jagadananda Pandit с группой других вайшнавов, они пошли принять омовение в океане. And as they went to the ocean to bathe, they could all hear beautiful singing. И когда они зашли в воды океана, они услышали чудесное пение. And they recognized, oh, it's the singing of Chota Haridas. По голосу они узнали, что поет Чота Харидас. So then Govinda, he said, what happened to him? Говинда спросила, что случилось с ним? He must have committed suicide by taking poison. Они подумали, наверное, он отравился, он взял, принял яд. And now he became a Brahma-rakshasa, a Brahmin ghost. Может, он стал просто сейчас призраком, потому что отравился, и теперь как Брахма-ракшаса путешествует. And that's why we can't see him, but we can hear his singing. Наверное, поэтому мы его не видим, но слышим. He must have become a ghost. Наверное, стал призраком. Swarup Damodar Goswami said, this is a false guess. You are guessing, but this is wrong. И Swarup Damodar сказал, неправильная догадка у тебя. Swarup Damodar, he said, Junior Haridas, Chota Haridas, he chanted the holy names his whole life. И Swarup Damodar сказал, Chota, младший Харидас всю жизнь повторял святые имена. And he directly served Chaitanya Mahaprabhu. И непосредственно служил Чайтанья Махапрабху. And also he gave up his life in a holy tirtha. И он закончил свою жизнь в святой тиртхе. So there's no way he could have been degraded into the body of a ghost. He must be a liberated person. Речь идти не может о том, что он оказался призраком. Он наверняка, наоборот, возвысился. This is a pastime of Chaitanya Mahaprabhu, Swarup Damodar said. You'll understand it later. И Swarup Damodar сказал всем друзьям, это лила Махапрабху, вы позже все поймете. So after some time, a pilgrim came from Prayag. Через некоторое время. And they told the devotees how Haridas, Chota Haridas had given up his life there. И через некоторое время действительно паломники прибыли из Праяга и рассказали о том, как Чота Харидас покончил жизнь там. So then Srivas Thakur came to Puri. И затем Srivas Thakur прибыл в Пури. And he heard how Haridas, Chota Haridas had given up his life. И он узнал о том, как Чота Харидас расстался с жизнью. So he came to Mahaprabhu and said, oh, where's Chota Haridas? И он узнал об этом, он подошел к Чайтанье Махапрабху, сказал, а где Чота Харидас? Mahaprabhu said, a person is sure to receive the fruit of their activities. Махапрабху ответил, каждый получает то, что заслужил. Mm-hmm. So then, Srivas Thakur, he said, oh, we have heard that he gave up his life in Prayag. Srivas Thakur сказал, мы слышали о том, что он покончил жизнь самоубийством в Праяге. And Mahaprabhu smiled. Махапрабху улыбнулся. And he said, if one looks at a woman with the sensual intentions, then this is the only method of atonement. Махапрабху сказал, если кто-то поглядывает на женщину с чувственным желанием, то это единственный выход из его ситуации, покаяние. So, but Swarup Damodar told the devotees, oh, he has attained the eternal service of Mahaprabhu. Но Swarup Damodar успокоил всех преданных, он поведал им о том, что на самом деле Чота Харидас сейчас в ангельской форме все время рядом с Чайтаньей Махапрабху. So, Srila Krishnadas Kaviraj Goswami, he said that when the Supreme Lord does one pastime, but through one activity, he achieves many objectives. Кришнадас Кавираджа Госвами объясняет, что Верховный Господь одним действием достигает многих целей. So what has Chaitanya Mahaprabhu achieved by this pastime? И чего добился Чайтанья Махапрабху вот этой лилой? Апана карунья лока вайрагья шикшан, свабхактера гар анураг пракатикаран.
Titera Mohima Nija Bhakti Atma Sat Ekalila Karin Prabhu Karya Panchasat. Krishna's Kaviraj Goswami Pandi saying, by one Leela, then Mahaprabhu has given, he says, Panchasat, 507 teachings. Krishna's Kaviraj Goswami говорит, одно этой Лилой, Mahaprabhu преподнес где-то 5-7 уроков всем. So in this Leela, the first teaching Mahaprabhu has manifested is Apana Karunya. How merciful Chaitanya Mahaprabhu is. Первое, что проиллюстрировал Махапрабху, это свою милость. Because he gave his eternal service to Chota Haridasa. То есть он предоставил возможность вечного служения Чота Харидасу. But that was not revealed to the general public. Но это было неизвестно широкому кругу. What was the teaching for the general public? Для широкой аудитории каков был урок? Loke vairagya shikshan. For the sake of the world, the people of the world, he gave vairagya shiksha, teachings in detachment. То есть для общественного блага Махапрабху преподнес урок о том, что такое истинная вайрагья и как следует ее соблюдать. Then the third teaching. Третий урок. Swabhaktera gada anurag. Mahaprabhu has manifested the Gada Anurag, the deep love of his devotees. Mahaprabhu явил глубину любви. That his devotees are so attached to him, they cannot live without his association. Также этой лилой Махапрабху явил глубину любви своих преданных, что преданные настолько привязаны к нему, что не могут жить без него. So this pastime has one side which is very strong. У Лилы одна такая сторона очень жесткая есть. For our benefit. Ради нашего блага есть такая внешняя сторона жесткая. But another dimension of this Lila is it's manifesting the intense anurag, the deep love and attachment of Mahaprabhu's devotees for him. Но другая грань этой Лилы это то, что мы видим, как сильно привязаны к читанию Махапрабху его спутники. Then the next teaching. Titer Mahima, that means the powerful glories of a holy place. Также еще один урок этой лилы – это мощь святого места, сила. Like a Ganga, Jamuna. То есть сила сакральных мест, таких как Ганга, Ямуна. Then the next one – Nija Bhakti Atmasat. The next teaching – Nija Bhakti Atmasat. That means that the Lord accepts his devotees. Еще один урок, что Господь принимает своих преданных. The Lord, he becomes atmasat to his devotees. Господь становится атмасат по отношению к своим преданным. We want to be atmasat to our Lord. Мы хотим быть атмасат по отношению к нашему Господу. Atmasat means I am fully dependent upon you. Атмасат – это чувство по полной зависимости. I am not independent at all. Что мы считаем, мы хотим полностью зависеть во всем и не являть никакого своеволия. Oh, Krishna, I belong to you. Что мы заявляем свою принадлежность к Кришне. Nothing belongs to me, even my own soul, everything belongs to me. Кришна, я твой, у меня нет ничего, даже моя душа не принадлежит мне, она твоя. My heart is one with your heart. Я хочу, чтобы мое сердце было одним целым с твоим сердцем. I exist only for your happiness. Я существую исключительно ради твоей радости. So the devotee tries to be atmasat to the Lord. Преданный старается стать атмасат по отношению к Кришне. But Krishna said, Yaya tamam parpadyante tanstatayva bhajam. I reciprocate. In the mood with which the devotee approaches me, I reciprocate with that mood. So Krishna becomes atmasat to his devotee and thinks, oh my dear devotee, I cannot live without you. I am not independent from you. My heart is your heart. Но Господь отвечает взаимностью каждому. Он сам провозглашает, потому что он всегда отвечает взаимностью. И когда преданный направляет такое чувство атмасата в его адрес, то Кришна тоже отвечает тем, что он хочет принадлежать своему преданному и быть полностью зависимым. So we come to the last important verse of our. Мы перейдем к последнему важному стиху. It is from the chapter 7 of the Prema Vivarta of Jagannanda. Это седьмая глава Према Виварты Джагананда Пандита.
Yadi chao pranayakite gaurangirisane chota haridase kata toki jainamani. Sri Jagannanda Pandit is saying, if you want to have pranay, very close loving relationship with Chaitanya Mahaprabhu, then chota haridase kata toki jainamani, always keep in mind the kata of chota haridas. Джагананда Пандит говорит, если вы хотите испытывать пранай, быть приближенным, любить Чайтанью Махапрабху, никогда не забывайте про катху Ачхота Харидаса, всегда помните. So in this way, on the first day of our festival, just like when you have a meal, then you have to start with the bitter, the sukta, Итак, with сегодня... the neem leaves and the bitter melon, the karala. On the first day, we have given some very sharp words of our acharyas, and by this apparently bitter words, one's digestion, one's capability to taste the sweetness of bhakti increases. Так как сегодня наш первый день этого фестиваля, мы приступаем к этому трансцендентному пиру с горького, желчегонного, то есть как и принято в еде, в обеде, вначале кушать что-то горькое. А затем уже все остальное, поэтому мы начали с этих острых, протрезвляющих слов наших ачарий, слова предостережения, которые вычищают вот эти джунгли анарх в нашем сердце, чтобы это место освободилось и стало достойным местом для принятия сладких лил Радхи Кришны. Sri Krishna is the Advaya Gyan Paratattva non-dual reality. As long as our consciousness is moved by the dualities of this world, you cannot realize anything about Krishna. That Krishna you are thinking is your kalpana, vikalpa, imagination. Работа за нами, потому что Кришна, как мы знаем, Адвая Гьян Парам Таттва, он верховная истина вне дуальности. И до тех пор, пока мы живем в сфере дуальности, мыслим дуально, чувствуем дуально все, мы никогда не сможем постичь Кришну таким, как он есть. Тот Кришна, которого мы думаем, мы любим, или которому мы служим, остается просто калпаной нашим продуктом воображения. Sri Krishna has said, Yesham to antagatam papam, jananam punya karmanam, te dvandva moha nirmukta, bhajanti mam dreda brataha. Only those persons, Yesham to antagatam papam, they've become free from pap, sins, reactions of sins, which are manifest in the mind as worldly desires. Кришна говорит, только те, кто освободились от грехов, которые проявляются в форме материальных желаний. Jananam punya karmanam, and in this life, and in previous lives, they have done punya karma, pious activities. But here pious activities means sadhu sangha. И в прошлой жизнях, и в этой жизни они совершают пунья. Но пунья тут не кармические благие дела, а садусанга, то есть то, что they have served Vaishnavas. Создает сукрити, то есть они служили вайшнавам. Te dvandva moha nirmukta, and whose mind is free from dvandva moha, the bewilderment of duality, which is especially characterized by the attraction between male and female. И те, чье сознание свободно от дванва мохи, то есть этого материального иллюзорного заблуждения, которое характеризуемо главным образом влечением к противоположному полу. Only those persons, bhajanti mam drida prataha, Krishna, only such persons, they do bhajan, they serve me, drida prata, with very firm determination. Кришна говорит, лишь такие личности с решимостью совершают бхаджан мне, служат мне. Гаура Премананда. Хари Бол. Today is the first day of Julan Yatra. Сегодня первый день Julan Yatra. We are getting ready for tomorrow is the most important day of the whole year. И завтра the disappearance day of Srila Rupa Goswami Pada. Самый главный день всего года, день ухода Srila Rupa Goswami Pada. So we'll be discussing the life and teachings of Rupa Goswami from tomorrow. Завтрашнего дня мы будем обсуждать жизнь и деяния Рупы Госвами. So just now there'll be Gaura Arati. Сейчас будет Gaura Arati. And then Radha and Krishna will come to their jhulan.
Потом Рада Кришна перейдут на качели на свои. And we'll sing the very beautiful songs of Radha Krishna's swing pastimes. И мы будем петь для них, пока они катаются на качелях, их излюбленные песни. So you'll find them in your song. В песеннике или на экране вы увидите эти песни.